Здравствуйте, уважаемые телезрители! Наш самодеятельный театральный коллектив одной из частей гарнизона Лерц приглашает вас на спектакль, который состоится 8 ноября в 16 часов. Это сатирическая сказка для взрослых Леонида Филатова про Федота Стрельца, удалого молодца. Эта сказка была напечатана в 1987 году в журнале «Юность» и сразу стала пользоваться большим успехом у театральных коллективов, у зрителей и у читателей. Недаром так часто обращаются к этой сказке и самодеятельные театральные коллективы. Наш самодеятельный театр приготовил сегодня для вас несколько сцен из этого спектакля, и мы приглашаем посмотреть их. Роли исполняют Федот Стрелец, Леонид Капельницкий, Маруся, Ирина Ворошилова, царь Андрей Егоров, генерал Александр Мосин, царевна Ирина Фролова, нянька Светлана Кишкель, баба-яга Ксения Криштель, посол Роман Руфов, молодцы Никита Кошелев и Юрий Гридасов. От автора я, руководитель коллектива Кошелев. Удалой молодец. Был Федот не красавец, не урод, не богат, не беден, не румян, не бледен, ни в парше, ни в парче, а так вообще. Служба у Федота рыбалка да охота. Царю дичь да рыба, ну а Федоту спасибо. Гостей во дворце, что Семян в огурце, один из Греции, другой из Швеции, третий из Гавайи, и всем жрать подавай. Одному омаров, другому кальмаров, третьему сардин, а добытчик один. Как-то раз дают ему приказ, чуть свет поутру явиться ко двору. Ой! Царь! Царь с собой сморчок, голова с кулачок, а злобности вьет огромадный объем. Смотрит царь на Федьку, как язвенник на редьку. У Федьки от страху замокла рубаха, в пузе заурчала, в ушах застучала. Тут, как говорится, и сказки начало. К нам на утренний рассол прибыл аглицкий посол. А у нас к тому закуски пол горбушки и маслов. Отправляйся, братец, путь, и съестного нам добудь. Глухаря, аль куропатку. И еще чего-нибудь не найдешь? Кого винить? Я должен тебя казнить. Государственное дело, ты улавливаешь нить? Нечто я-то не пойму, примоем с приуму. Чай не лаптевщий хлебаем, соображаем, что к чему. Получается, на мне вся политика в стране. Не добуду куропатку, беспременно быть в войне. Чтобы английский посол с голодухи не был зол, головы не пожалею, обеспечу разносол. Слово царя твёрже сухаря, пошлет на медведя, пойдешь на медведя. Куда деваться надо, Федя? Пошел Федот, 100 лесов, 100 болот. И все зря, ни куропатки, ни глухаря. Устал, нет мочи, да и дело к ночи. Хоть с пустой сумой, а пора домой.
увидит птица, лесная голубица. Сидит, не таится, ружья не боится. Вот несчастье, вот беда. Дичи нету и следа. Пострелю хоть голубицу, хоть какая, да и да. Ты, Федот, меня не трожь. Пользы в этом не на грош. И кастрюлю не наполнишь, и подушку не набьешь. То ли воздух нынче пьян, то ли леший нынче льян, то ли в ухе приключился у меня какой изъян. Не твори, Федот, разбой, а возьми меня с собой. Как внесешь меня в светелку, стану я твоей судьбой. Что за притча? Не пойму. Ладно, лезь ко мне в суму. Там на месте разберемся, что куды и что к чему. И нес Федот горлинку, к себе стал быть, в горлинку. Сидит, не весел, головушку повесил. И есть для кручины серьезные причины. Не сладилась охота у нашего Федота. А царь шутить не любит, в раз башку отрубит. Сидит Федот, печалится, с белым светом прощается. Вспомнил про птицу лесную глядь, а перед горницей, за местой горлицы, стоит красная девица, стройная, как деревце. Здравствуй, Федя. Ты да я, мы теперь одна семья. Я жена твоя, Маруся, я супружница твоя. За тебя, моя душа, век глядел бы не дыша. Только быть твоим супругом мне не свет ни шиша. Был я нынче заря на приеме у царя. Ну и дал мне царь задание в смысле, значит, глухаря. Хоть на дичи не сезон, спорить слазь не резон. Вам, думаю, добуду, чья глухарь не бизон. Побродил я целый день, а в даче хоть бы тень. Ни одной серьезной птицы, все сплошная дребедень. И теперь не имел дружку, не до пляску на лужку. Завтра, царь, за это дело мне оттяпает башку. Не кручинься и не хнычь. Будет стол и будет дичь. Ну-ка, встаньте предо мною, Тит Кузьмич и фрол Фомич. Коли поняли приказ, исполняйте сей же час. Не извольте сумлеваться, чая нам не в первый раз. Уж сидят за столом. Рядом цыплянька, царевна и нянька. И все ждут от Феди обещанной снеди. А на столе пусто, морковь да капуста, укроп да петрушка, вот и вся пирушка. Гость скучает, ботфорты качает, дырки на скатерти изучает. Вдруг, как с неба, каравай хлеба, икры, водейка, тушеная индейка, стерляжья уха, телячья потроха, и такой вот пищи, названий до тысячи, при эдакой снеди, как не быть беседи. Вызывает интерес ваш технический прогресс. И как у вас там сеют брюкву? С кожурою али без? Нет. А вызывает интерес ваш питательный процесс. Как у вас там пьют какао? С сахарином али и без? Yes. А вызывает интерес, и вот еще какой разрез. Как у вас там ходят бабы? В панталонах али без? Постеснялся б хоть послав, аль совсем башкой ослаб. Где бы что ни говорили, все одно сведет на баб. Пойдем. Спокойно. Опять свою дуду? Сдал в тюрьму, имей в виду. Я не просто балабоню, я политику иду. Девка Эван подросла, отоща, как пол весла. Вот и мыслю, как бы выдать нашу кралю за посла. Только надо пользы для, завлекать его не зря, делать тонкие намеки, не всерьез и издаля. Да за ентова посла даже я бы не пошла, так и зыркает подлюга, чтобы стибрить со стола.
Он тебе все ест да ест, а меж тем все ест да ест. Отвернись, да он полцарства заглотнет в один присест. Али рот себе зашей, или выгоню зашей. Ты и так мне распужала всех заморских отташей. Дави был ешпанский грант. Уши щеголь, уши франт. В каждом ухе по бурьянту, чем тебе не вариант. Ты ж подстроила, чтоб гость ненароком сел на гвоздь. А отсидова у гостя политическая злость. Как же помню, этот грант был пожрать большой талант. С головой влез в тарелку, аж заляпал жиром вант. Что у гранта не спроси, он как попка, си да си, ну а сам все налегает на селедку и васи. Я за линию твою накормлю тебя сгною. Я с тобою не шуткую, я серьезно говорю. Из Германии барон был хорош со всех сторон. Так и тут не утерпела, нанесла ему урон. Кто ему на дно ковша бросил дохлого мыша? Ты же форменный вредитель, окаянная душа. Да уж ян-то твой барон был потрескать не дурен. Сунь его в воронью стаю, отберет и у ворон. С виду гордый я, да я, прожорлив, что свинья. Дай солому, съест солому, чай чужая, не своя. Я за линию твою накорню тебя сгною. Я с тобою не шуткую, я серьезно говорю. Вот ответь мне, слов не трать. Где царевне мужа брать? Чай сама дурында видишь, женихов у ней не рать. Кабы здесь толпился полк, пререканьях был бы толк. Ну, а нет, хватай любого, будь он даже брянский волк. Коли ты в России власть, то и прав России сласть, а в мою судьбу не суйся, и в любовь мою не власть. В доме этих атташе по 100 штук на этаже. Мне от их одеколону аж не дышится уже. Коль любовь и вправду зла, так полюбишь и посла, а попутно мне поправишь и торговые дела. Я под этот интерес сплавлю им в пеньку и лес, но вся общественность согласна. Только ты идешь в разрез. Сколь бы ты ни супил бровь, повторяю, вновь и вновь индивид имеет право на свободную любовь. Может, дело наконец и дошло бы до колец, кабы вдруг меня сосватал твой Федотушка-стрелец. Ты, дуреха, замолчи! Тесту место убичи, ну-ка марш к себе в светелку и сольфеджию учи! А проклятого стрельца, наглеца и подлеца, я плетьми и ногами в раз отвожу от дворца. Царя генерал. Он сведения собирал. Сунет рожу в бороду и шасть по городу. Вынюхивает собака думающих инако. Подслушивает разговорчики, а вдруг в стране заговорщики. Где чего услышит, в книжечку запишет. А всем в аккурат к царю на доклад. Что не весело, генерал? Али корью захворал, али брагою опился. Или в карты проиграл. Али служба не мила, или армия мала. Али в пушке обнаружил повреждение усла. Докладай без всяких враг, почему на сердце мрак. Я желаю знать подробно, что, куды, чего и как. Был я дави у стрельца, у Федота, молодца. Как узрел его супругу, так и грохнулся с крыльца. Третий день, ей-ей не бру, саблю в руки не беру. И мечтательность такая, что от того, глядишь, помру. А на медне был грешок, но чуть не сочинил стишок. Доктора перепужались, говорят, любовный шок. Ай, обошел меня стрелец, а ведь знал, что я вдовец. Ну-ка, мигом эту кралю мне доставить во дворец. А проклятого стрельца сей же час стереть с лица, чтобы он не отирался возле царского крыльца. Умыкнуть ее не труд,
Да народец, больно крут. Так как узнаю, че затея, порошу к тебе сотрут. Дерзкий ныне стал народ, не клади им палец в рот. Мы не жалуем Федота, а народ наоборот. Ты у нас такой дурак по субботам, али как? Не, что я должен министру объяснять любой пустяк. Чтоб худого про царя не болтал народ зазря, действуй строго по закону, то бишь действуй втихаря. Ну, а я уж тут как тут награжу тебя за труд. Кузнецам дано задание орден завтра ему скують. Ты день, генерал, ум в кулак собирал, все кумекал в поте лица, как избавиться от стрельца. А в башке мысли от напряги скисли. Вспомнил на досуге о своей подруге, о бабе-яге костяной ноге. Говорит, схожу как к ней, она поумней. А та средь дубравы собирает травы и варит всяческие отравы. О, как увидела генерала, все гербарии растеряла. Соскучилась в глуши без родственной души. Ты чего это сам не свой? Не румяный, не живой, а ли швед под Петербургом, а ли турок под Москвой? Съешь осиновой коры и взбодришься до поры. Чай не химия какая, чай природные дары. В ейном соке, генерал, есть полезный минерал. От него из генералов ни один не помирал. Полно, бабка, я не хвор. Отойдем-ка за бугор, распужай ежей и белок. Есть серьезный разговор. Тут у нас один стрелец, шибко грамотный стервец. Ну вот и вышло мне задание извести его в конец. Но только как? Башку срубить? Да так молва начнет трубить. Не поможешь ли советом? Ну, как хитрее его сгубить? Колдуй, баба, колдуй, дед. Трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый. Про стрельца мне дай ответ. Коль он так ретив и скор, что с царем вступает в спор, пусть он к завтраму добудет шитый золотом ковер, чтоб на нем была видна, как на карте, вся страна. Ну, а коли не добудет, то добытчика вина. Ай да бабка, ай да спец, вот и хлопотом конец. Но хоть вынай тебя из ступы, да министром во дворец, но не с немцем не лады, далеко ли до беды. Но с тобою я готовый хоть разведку, хоть куды. За добро плачу добром, ну хошь куницей, хошь бобром, ну а не хошь могу монетой, златом, али серебром. Полно, голубь, не греши, убери свои гроши. Я ведь это не для денег, я ведь это для души. Буди новая беда, прямиком спеши сюда, чай мы в лесу не звери, чай поможем завсегда. Шел Федот домой, от горя немой, сел в уголок, глядит в потолок, ясные очи слезой заволок. Федот, Маня, есть кличет. А он шею бычит, ничего не хочет, хмурится, да хнычет. Ты чего, сердит как еж? Ты чего не ешь, не пьешь? Али каша подгорела? Али студень нехорош? Да какая там еда? Салютуй, прям беда. Нет на этого злодея ни управы, ни суда. Раздобудь, кричит, ковер, шитый золотом узор, шириной во всю Россию. 100 морей, 100 озер. Не кручимся и не хнычь. Есть печали и опричь. Ну-ка, встаньте предо мною, Тит Кузьмич и фрол Фомич. Приказ. Исполняйте сей же час. Не извольте сомневаться, чай, но не в первый раз. Чем закончится сказка, вы узнаете, когда придете к нам на спектакль 8 ноября в 16 часов.
приглашаю на спектакль.